Добрый день! Ну вот, только что достали первый противень печенья готового, песочного. Очень аппетитно выглядит. Сейчас будем подавать на стол, заварим кофе. Но тут еще стоит одна такая вот машина, очень интересная, огромная. Сейчас мы ее испытаем. Эта машина позволяет в домашних условиях делать 700 грамм настоящего итальянского мороженого джелата итальяна. Так, насколько же сложно приготовить домашнее мороженое? Смотрим. 250 грамм сливок, 33%. Выливаем в емкость. 100 грамм сахара засыпаем. 330 грамм йогурта засыпаем. После этого накрываем это все крышечкой. Ставим 25 минут. Именно столько времени нам потребуется. Нажимаем кнопку миксера и кнопку заморозки. Все, ждем. уже видно мороженое. Ну вот, прошло 25 минут, и мороженое, джелато итальяна то есть мягкое итальянское мороженое, готово. Будем пробовать. Обмажаем. Берем Точно желато и точно итальяну ну, как видим, за 25 минут действительно можно приготовить мягкое мороженое, натуральное. Здесь только сливки, йогурт и сахар. Здесь нет воды, здесь нет никаких улучшителей вкуса. Ну а этот рецепт, который я взял, это самый простой рецепт, который идет вот к этой вот машине. Кому хочется, можно добавлять сюда ванильный сахар, можно добавлять сюда орех. Ну, там рецептов целая куча, которые может человек уже придумать. Можно добавить шоколад. Причем можно шоколад добавить в мороженое, можно добавить, потереть его сверху. То есть здесь уже все будет ограничено вашей фантазией. Ну и теперь, насколько же просто помыть эту машину после того, как сделали мороженое. Отворачиваем, достаем лопасти и в раковину. А вот это все аккуратненько собираем губкой. Убираем. Берем теплую водичку и просто губкой все это протираем. Это не ржавейка, Отмывается все просто идеально. И аппарат опять будет готов к использованию. То есть можно не только дома, можно даже в небольшом кафе или в ресторане. 700 грамм мороженого за 25 минут клиенту на его вкус то, что он захотел. А если дома, так это вообще очень здорово. Теперь просто салфеточкой протираем все, закручиваем. Так вот, с помощью этой мороженницы можно делать не только мягкое мороженое итальянское, можно делать сорбеты различные. И, разумеется, если вы делаете не 700 грамм, а нужно вам сделать больше мороженого, вот так вот мыть или протирать, конечно, это не обязательно. Просто вы сделали одну порцию мороженого, загрузили сразу же сюда ингредиенты для второй порции и вперед.